Здравствуйте, с вами журналист Олег Желнин и телепрограмма «Точка взаимодействия». Сейчас для журналистов организовывается пресс-тур по объектам, которые строятся по национальным проектам. Мы находимся в новой кадетской школе, которую уже построили. Она откроется уже в сентябре. Сейчас находимся в спортзале. Сейчас активно реализуем программу строительства объектов образования. Наверное, никогда в Якутске за одновременно столько школ не строилось, как строится сейчас. Мы вот сегодня полдня объезжали, так и то объехали меньше половины школ, которые сегодня строятся. Замечательный объект сейчас уже практически, можно сказать, построен вот здесь в Мархе. Это кадетская школа. В прошлом году, когда я здесь был, я дал поручение, чтобы также не растягивали на многие годы, а начинали строить уже и интернат для детей, которые здесь будут обучаться со всей республики. И отрадно, что интернат тоже активно строится, уже будет где-то к ноябрю построен. Ну а сама школа, вот ее новое здание 1 сентября уже 100%, можно сказать, есть уверенность, что откроют уже двери для своих учеников. Все сделано так, как задумывалось, очень красиво, очень правильно, ну и, конечно, никак не сравнить с теми условиями, в которых кадетская школа работала раньше. Это еще новый уровень, и уверен, что как раз и вопросы развития патриотического воспитания в городе Якутске в целом, конечно, с вводом этого объекта получит такой новый серьезный импульс. Ощущения, эмоции мне очень сложно передать, потому что этого момента школа ждала с момента основания. В 2000 году, считайте, открыли на территории бывшей войсковой части. Тут постройки стояли 1958 года, не очень удобно было. И сейчас вот такое суперсовременное мощное строение, которое позволит прямо качественно обучать, воспитывать детей. Конечно, эмоции только положительные, исключительно замечательные. Проект был, разработан на уровне проектировки, были учтены все наши пожелания, в том числе даже у нас появились такие объекты, как скалодром, стадион и даже полоса препятствий. Ну и плац, понятное дело, не в каждой школе проектируется и заказывается. Поэтому, да, конечно, с учетом всех наших пожеланий это все было сделано. И отрадно то, что принято решение нашим главой республики Асеном Сергеевичем Николаевым по строительству пристроев и школ не в центре города, а в тех округах, где сейчас мы видим и активную застройку жилых домов, и там, где традиционно у нас люди активно записывались в школы, и была большая очередность. Ну, как, например, это Саха-политехнический лицей. Вот сейчас Марха активно застраивается, и Мархинская СОШ-1 уже ждет своего пристроя. Птицефабрика – это тот район, где стабильно всегда живут люди, и при этом сейчас мы видим строительство и частного сектора, поэтому там пристрой очень своевременный, и он позволит создать лучшие условия для детей, когда у них появится и еще дополнительный спортивный зал, и актовый зал, которого сейчас у них нет, и большая столовая, и самое главное, это очень хорошие кабинеты и по химии, и по физике. И в дальнейшем на птицефабрике в целом мы хотели бы развивать естественно-научное образование, потому что птицефабрика – это такой кластер, в который мы должны, конечно, профориентировать детей именно в этом направлении прежде всего. Для нас сегодня, можно сказать, это исторический день, потому что смело можно сказать, что за 50 лет города Якутска, вообще постсоветского города Якутска, никогда не было такого масштабного строительства школ в городе. Мы уже в ожидании того, что 2025 год мы войдем с большим количеством односменных школ, с лучшими условиями для детей. Конечно, это обязательно отразится и на качестве образования в городе Якутске. Наша школа была, строительство было начато по федеральной программе образования. В 2022 году по итогам аукциона как раз победителем является ООО ТСК+. В 2022 году в декабре заключили договор, 2022 год. И вот за 1,5 полных лет, 23-24 год, мы сдаемся.
Площадь объекта получится 6000 квадратов со спальным корпусом 6000 квадратов и полностью вся территория 10 000 квадратов. Благоустройство 10 000 квадратов, а здание 6 000 квадратов. С 2014 года я строю большие дома переселения. То есть Нерюнгри, Алдан, вводим каждый год 3-4 дома. С 2014 года. Но этот объект, конечно, был интересен, потому что это не строительство дома, это ответственность очень большая. Ну, кроме этого, мы строили еще здание ФСБ, там тоже еще хуже ответственность, еще круче, как бы. Ну, для меня проблем не составило. Мы всем коллективом собрались, ТСК+, прикинули, что мы можем это сделать. И взялись и сделали, и делаем. В своих силах, как бы, уверен. И техники есть, и все есть у нас, в принципе, никакого проблемы нет, я не вижу. 600 миллионов по национальному проекту и около 200 миллионов по интернату. 200 человек в школе, 120 человек в интернате. Это вот сейчас построено. Мне сказали, школа отдельно, интернат один. Да, все верно. Потому что школа идет по национальному проекту, федеральному, а интернат идет по республиканскому. Соответственно, получается, школу у нас начали раньше строить, интернат начали строить позже. Подрядчик один, да? Подрядчик один. И там выиграл один. Поэтому, получается, он ведет работу параллельно как со школой, так и с интернатом. И уже в 2024 году, в июле, должны закончить и полностью сдать это здание. С 1 сентября мы ожидаем, что примем новых учащихся в стенах новой школы. Ну, дело в том, что, во-первых, если бы зашел бы другой подрядчик здесь, это была бы очень большая помеха для нас. То есть, то благоустройство, ту дороги, которые я построил, по этим дорогам нельзя их транспорт ездить, потому что я-то ответственность потом несу сам, 5 лет должен гарантии нести. А они будут ломать, а я буду делать. Ну, то есть, строители сами друг друга не мешают в таких ситуациях. Это же один объект, зачем другой должен лезть сюда? А вам это удобно, как куратору, так скажем, там? Конечно, очень удобно, потому что мы, во-первых, находимся на территории, постоянно видим прогресс именно строительства. Ну и плюс, получается, благодаря тому, что уже второй год, получается, работаем со строителями, мы уже можем с ними как взаимодействовать, так и, если что, запрашивать результаты работы. Если бы заказчик с нами не отработал бы тесно, мы бы не построили бы. Очень много вопросов, которые приходится практически в неделю 3 раза приходим и на совещании эти вопросы решаются. То по мебелю, то по строительству. Там много вопросов возникает в процессе строительства. Мы сами не можем эти решения принимать. И приходится совместно с заказчиком принимать. Ну, они тесно работают с нами. И хороший контроль. Да, и местами мы, наоборот, вносим некоторые корректировки, изменения, которые как раз являются улучшающими. И подрядчик в этом плане идет нам навстречу. Цветовую гамму, получается, на 3-м этаже, на 2-м этаже и в актовом зале мы поменяли. Благодаря, опять же, тому, что застройщик пошел к нам навстречу. Помимо этого, получается, в самом начале мы, опять же, рассматривали индивидуальные материалы и модели мебели, которые как раз будут нам поставляться. Да, конечно, взаимодействуем. Как только нам, допустим, до нас приходят какие-нибудь новые требования, мы, опять же, сразу выходим, не откладывая, так сказать, дело в долгий ящик. В срок выходит практически. Срок. Мы в конце месяца должны объект полностью ввести в эксплуатацию, а 1 сентября дети заселятся. Наши строители умеют строить и умеют это делать быстро. И хотелось все-таки, чтобы это продолжалось практически на всей территории Республики Саха-Якутия. На территории самой школы будет действовать стадион, как полоса препятствий, которая будет являться именно адаптированным под школьников. Также имеется у нас зона рекреации для отдыха. Сквер изначально входил в проектную документацию нашей школы. Она будет располагаться рядом с нашим плацем для зоны рекреации, куда дети могут либо, во-первых, прийти отдохнуть во время дней открытых дверей со своими родителями. Также мы, получается, хотим работать с предыдущими выпусками, чтобы они что-то, допустим, приносили. У нас есть хорошая традиция, когда выпускники приносят либо именные свои скамейки, либо садят деревья. Также мы хотим увеличить работу в этом направлении, именно что, возможно, они что-то еще, возможно,
захотят, да, добавить. А так, по имеющимся направлениям, мы вот будем облагораживать территорию с тем имуществом, которое уже у нас есть выделено федералами и республикой. Мы будем их задействовать с весны до осени. Также на этих площадках мы будем проводить военно-полевые учебные сборы, как раз, которые ежегодно проводятся под эгидой Министерства образования по республике. Помимо этого, в самом здании на 3-м этаже мы предполагаем расположить музей военной истории. И будут отдельные классы, где как раз будут находиться модели, и будут проводиться занятия для детей. У нас на данный момент уже имеется около 20 учителей и 10 педагогов. На данный момент, как я уже говорил, будем работать, скорее всего, со 140 детьми, поэтому весь педсостав переходит в текущем состоянии. Ну и уже получается, когда у нас откроются дополнительные классы до 200 человек, когда увеличим, соответственно, и места для учителей будут увеличены. Сейчас, получается, так как у нас строительство интерната не завершено, то мы будем работать со 140, скорее всего, с кадетами. Ну и со следующего года, когда у нас уже все будет работать в полную силу, то уже увеличим количество учащихся до 200. Сколько у вас это, конкурентность, какая большая, набираемая классов? Много ли в основном плохие? Да? Нет, у нас достаточно высокие требования, чтобы они не только были физически здоровые, но еще были развиты умственно. Средний балл у нас 3,8, если не ошибаюсь. И также, получается, во время у нас августовских собраний мы проводим курс молодого бойца, когда всех детей мы располагаем в едином месте, где они могли бы, так сказать, неделю прожить друг с другом и посмотреть. Потому что есть некоторые дети, которые могут вполне свободно работать в обществе, со своими сверстниками, со своими друзьями, товарищами, а некоторым бывает сложнее. И вот они во время курса молодого бойца могут сразу проверить себя и сделать вывод, могут ли они так или не могут. Так как, сами понимаете, школа-то у нас кадетская, но очень важное место имеет тому воспитание и желание самих детей. 20 человек на место. С вами был Олег Желнин и телепрограмма «Точка взаимодействия». До скорых встреч! СМИ телепрограмма «Точка взаимодействия» теперь имеет возможность создания имиджевых телепрограмм с дальнейшим размещением на телеканалах и в социальных сетях. Подробности на сайте Округ ТВ. Видеоматериалы СМИ телепрограммы «Точка взаимодействия» вы можете увидеть на YouTube-канале Округ ТВ, а на своем телефоне или на компьютере набираете округ.тв, смотришь и комментируешь. Интернет-ресурс Округ ТВ.